Привет. С вами опять Влад Андреев. Сегодня мы будем снимать про мою кошку. Почти у Брайана. Вот она. Хитро смотрит. Смотрите. Что хочешь? Да. Ну что ты делаешь, Муся? Помните, как у Брайана? Почти. Вот у них вот она, кошка, ходит по мне, то же самое. По лицу то же самое ходит. Вопрос. Она не пытается убить, она убегает все время, потом ночью приходит от меня. Что хочешь? Он убегает. Мне пора в клуб. Пошли. Муся, что делаешь? Нет, там закрылись все пути. Вот. Она у меня, видите, тут бункер. Ну-ка, вот это бункер. Есть. То это ее бункер, где я полез в нее. Сейчас закрою проход. И месяц начинается. У меня вообще туда есть. Ну-ка там. Все, Муся попалась. Некуда убежать. Это ее главная база оперативная. Мне нравится. Ну что, Муся?